Отличие же подового горения заключается в том, что там отсутствует колосниковая решетка, и дрова располагаются на дне нашего камина. И воздух подается для горения сверху вниз. Где какие плюсы? Давайте разбираться. Подовое горение – это, как правило, более равномерное горение. То есть розжиг идет сверху и постепенно опускается вниз. Воздух уже подается предварительно нагретым, так как идет сверху. Соответственно, меньше энергии тратится на его разогрев и происходит более эффективное сгорание. И самое главное, более продолжительное по времени. Колосниковая – это более распространенная система. Как правило, она удобней. Удобство заключается в том, что есть зольный ящик, в котором скапливается зола, которая ссыпается через колосник. Ее легко извлечь и утилизировать. А садоводы могут находить для нее полезное применение для своего огорода. Что же происходит в колосниковом горении?